Как-то скучновато. Почему мне не пойти прогуляться в лес? Так это же игрушка. Кто же ее забыл? Ой, что это было? Как-то страшновато. О, какой у тебя вкусный мед. Можно у тебя попробовать мед? Да, можно. Вкусно. Какой у тебя красивый мяч. И какая у тебя шапочка. А как ты сюда попал? Я потерялся. Все понятно. А ты как сюда попал? Ой, по-моему, мы заблудились. Как же нам теперь попасть домой? Кажется, мы точно заблудились. Мы заблудились. Как же теперь найти дорогу домой? Что же нам делать? Как нам быть? Может быть, кого-то позвать на помощь? Ай, хорошо, солнышко, первые лучики солнышка, греемся. Солнечные ванны, мы принимаем солнечные ванны. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. О, там кто-то плачет? Или мне что-то послышалось? Или кто-то плачет? Нет, точно, кто-то плачет. О, точно, смотри, мальчик. Мальчик сидит и плачет. Мальчик, что ты плачешь? Мальчик, ты кто? Что ты плачешь? Не реви, кому сказал. Чего ты плачешь? Я плачу, потому что я потерялся в лесу и не могу найти дорогу домой. А зачем ты ходил в лес сам? Тебя что, не учили в лесе ходить? Я хотел погулять. Ну, погулял, нагулялся. Да, и хочу домой. Так, успокойся, мальчик, давай, успокаивайся. Успокоился? Не реви, прекращай реветь, я тебе помогу. Хорошо. Кто ты такой и откуда ты? Я Анатолич. А откуда и так видно, откуда? Из леса я. Что, не видно или что? А ты мне поможешь? Не знаю. Что-то, конечно, тебе жалковато как-то. Наверное, помогу. Спасибо. Ура! Так, но есть одно условие, мальчик. Придется тебе меня нести. Хорошо, и будешь моим другом? Не знаю, посмотрим на твое поведение. Так, мальчик, сейчас я тебе буду говорить, куда идти. Ты будешь идти, я буду тебе говорить, направо или налево, или прямо, а ты будешь идти. Хорошо. Хорошо? А ты вообще знаешь, мальчик, где право, где лево? Знаю. Так, хорошо, давай. Как тебя вообще зовут, мальчик? Меня зовут Денис, а тебя? Приятно познакомиться. А меня зовут Анатолич. Так, что, в путь? Да! Пошли. Так, мальчик, пошли, давай, прямо. Идем прямо, так, идем прямо, потом налево, так, идем прямо. Молодец, идем. Так, идем. Короче, нам надо пройти эти кушери, ты понял меня? Иди, переступай, ничего страшного, ты большой, перелезешь, стой. Ну, молодец, обходи. Ну, легко так обходи, если это легко. Стой, я выпадаю, стой.
Так, День, будешь баловаться, сейчас сам пойдешь, понял? Все, пошли, поворачиваем налево и по прямой. Давай, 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 направо поворачиваем. Давай, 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 пошли. Куда ты идешь? Говорю, прямо, День, ты же сказал, что ты знаешь, где право, где лево. Молодец, молодец. Присели, иначе я сейчас головой ветку заберу. Стой, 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 стой. Вон, видишь по прямой тропиночку? Да. Вот выходим на эту тропиночку, пойдем. Так, День, ты теперь по дорожке вот этой, видишь дорожку? Вижу. Вот по этой дорожке и по прямой сейчас и пойдем. Ты меня понял? Да. Ну что, пошли? Да. Анатолич, Годится, так можно, конечно, и гулять. Анатолич, а у тебя все хорошо? Отлично, иди, ты потихоньку, ты, конечно, своим этим капюшоном меньше мотыляй, и все будет в порядке. Хорошо? Ага. А ты тоже можешь, пожалуйста, там тоже не мотыляться у меня в капюшоне? Хорошо, я и так тихо сижу. Так, ты сейчас договоришься, что пойдешь сам пешком. О, кстати, а где ты живешь? В лесу я живу. А, понятно. А у тебя что, домик какой-то есть? Конечно, домик. А где он? В лесу. А, понятно. Стоять, мальчик. Стой на месте. Что такое? Так, мальчик, здесь нужно повернуть направо и по прямой. Понял? Стой, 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 куда ты пошел? Ты что, не знаешь, где право, где лево? Разворачивайся. Знаю. Ну ты даешь. Ну все, пошли. И тут прямо, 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 понял? О, вот он, выход из леса. Спасибо, ты мне помог. Пожалуйста, мальчик. Ну что, все, я тебе помог. Я могу уходить. Все, ты дальше дорогу знаешь. Больше не выходи, ни в лес сам не ходи. Чужие игрушки не собирай. Ты меня понял? Да. Ну все, пока-пока. Даже не знаю. А у тебя дома покушать что-то есть? Ну, конечно. Ну, а у тебя там тепло? Ну, конечно. Ну, тогда пошли. Это все же лучше, чем в лесу. Тут прохладно. Грибы и мошки мне уже надоели. Хорошо, ты меня уговорил. Пошли, пошли, пошли. Хорошо.